F-16 это нам знак о том, что надо вступать в переговоры, потому что иначе мы повесим туда тактическое ядерное это оружие. Это то, о чем, да. если мне память не измеряет, еще в конце мая мы говорили, да. что появление там F-16 будет неким э, переходом очередной, переходом причем черты в ядерном... Переходом уровню конфликта, да, ага. в том числе ядерному, да. Потому что американцы в этом очень заинтересованы. Но тогда, э, принимая эту, в общем, вполне логичную, э, логичную концепцию... Все-таки, на ваш взгляд, они эти шесть уже туда пригнали и теперь играют в то, во что вы я, говорите? Я... Или это все еще информационная операция? Нет, нет, во-первых, они уже там есть. И я уверен, что тактическое ядерное оружие уже там есть. Вівторок, 6 серпня, наші глядачі попрошу цьому відео поставити лайк. Тому що, пане Романе, вже на Росії кричать і розпираються, що F-16, які нам передали наші партнери, вони виявляються вже з ядерною боєголовкою і будуть нищити всю Росію. В своє Україна була третій в ядерному статусі. То есть в 1994 году Клинтоновская администрация тогда выдавила под Будапешский меморандум, так называемый, под бумажку, которая сейчас даже подтереться уже нельзя, выдавила из нас этот третий статус ядер. Но мы же украинцы, вы же понимаете, что ну, отдали там и может и все, но, как сказать, если надо будет нанести, то, естественно, нанесем скорее всего, что-то пооставалось. Все никто никогда не отдает. Потому э, здесь нам в этом смысле нам не нужны какие-то еще носители на данный момент э, без, э, в, допустим, без разрешения или без запросов. Э, россияне никогда, э, понимая эти процессы, понимая то, что мы действительно у нас был третий ядерный потенциал, и то, что у нас однозначно могло что-то остаться, они никогда не пойдут на ядерную эскалацию, потому что тогда Москвы просто не станет в течение нескольких секунд. И они это знают прекрасно. А вот то, что американцы, допустим, нам поставили F-16, неважно через какие страны, это F-16, это оружие все-таки американское нам передавать ядерные заряды американцы вряд ли будут. Почему? Потому что для того, чтобы для передачи ядерных зарядов, а для того, чтобы у нас было тактическое ядерное оружие, восстановление уже реальное, восстановление ядерного статуса, для этого нам надо вступить в НАТО. Есть довольно-таки правильный юридически выверенный путь. Нам надо вступить в НАТО. После вступления в НАТО запроситься в программу ядерного обмена. Поэтому по этой программе сейчас на данный момент в Европе находятся в пяти странах ядерное оружие Америки. В Турции, в Германии, в Италии, в Бельгии, в Нидерландах. То есть мы можем, сейчас Польша запрашивает по ядерному обмену расположения ядерных боезапасов тактических, и Швеция думает, по крайней мере. То есть нам надо вот в таком режиме получить ядерное оружие, уже официальный ядерный статус. Неофициальный, как у Израиля, мы и так уже имеем. В, потому в, вот только по этому кругу, когда пройдем, тогда у нас будет тактическое ядерное оружие. То, что сейчас россияне там себе страшилки нагоняют. Ну, американцам не надо нам это передавать для того, чтобы вы, выполнить какую-то задачу. Если им надо будет выполнить, они сами ее выполнят. Россияне даже не успеют э, и э, оглянуться. Потому э, с этой, точ, с этой точки зрения э, страшилки, конечно, для россиян они беспочвенны, по крайней мере, сейчас. Пане Романе, вже є підтвердження від головного управління розвідки по ударах по аеродрому Морозовськ. В ГУРі кажуть, що мінімум один Су-34 був повністю знищений. От є супутникові знімки. Два було ушкоджено. Ну і вже зайвий раз не будемо демонструвати, як там склад боєприпасів був розтрощений. Это уже подтверждение ГУРа, о котором мы, мы несколько дней говорим. То есть подождем, пока ГУР уже четко подтвердит, что произошло. Действительно, сейчас уже можно со стопроцентной гарантией говорить, что, что одна сушка уничтожена, то есть одна уже точно летать не будет. Ну а две поврежденных, в зависимости от степени повреждений и времени на ремонт, как минимум выведены на несколько месяцев из, из, из эксплуатации, так как после даже после восстановительных определенных манипуляций эти самолеты еще будут проходить определенный так называемый реабилитационный период, пока их будут облетывать, проверять системы, агрегат. То есть пока будут допущены к выполнению боевых задач, пройдет достаточно большое время. Это один из таких реальных механизмов, как нужно было уничтожать Су-34, пока они стояли на дальностях до 300 километров. Это то, о чем мы с вами говорили. Россияне сейчас на данный момент почти все Су-34 отогнали и вообще тактическую авиацию отогнали за дальность 300 километров. Э, та, которая ему очень важна. То есть, э, э, если бы была у нас такая возможность отработать атакамцами сразу, мы бы как минимум треть э, парка Су-34 бы уничтожили российского, потому что они пока сидели в расслабленном состоянии на аэродромах. Это, это только зашли беспилотники выполнили задачу. А если по атакамцы отработали, они бы все поле накрыли. Это все-таки кассетники. И там, там бы уже восстанавливать нечего было бы. Потому вот эти вот э, Белодомовские, Обамовские, э, Байденовские сопляжуи э, в очередной раз спасли российскую авиацию. Они вообще, у них задача Байденовской администрации была спасать Россию от разгрома. Спасать российскую армию от разгрома. Э, почему? Потому что механизмы разгрома есть российское головотябство на лицо в этом смысле, потому на мой их можно было ловить уже не один раз. И вот, но сейчас уже поздно, так сказать. Это вот остатки э, наших беспилотников, имеется в виду остатки э, возможностей наших беспилотников, по крайней мере, работать по этим аэродромам. А то россияне сейчас отгонят, отгонят за Волгу э, те же сушки, уменьшится раза в два количество самолетов вылетов. Это тоже, кстати, один из механизмов, так как увеличится подлетное время линейного соприкосновения, общее количество вылетов в смену будет уменьшаться. Ну, раза в два это точно. Потому а, один из механизмов, но ну, можно было бы, если бы сопли не жевали в Белом доме, можно было бы уничтожить а, российские самолеты. Бай, Байдену, скорее всего, Путин когда-нибудь героя России даст за спасение а, российской авиации. Пане Романе, і до речі, знову ж таки про підтвер... навіть не підтвердження. А лише зараз почали писати російські засоби так званої інформації. Суть тому що кажуть, що з 2 на 3 серпня безпілотники атакували ільський нафтопереробний завод. Це ж неподалік новоросійська, і це дуже потужна інфраструктура ворога. Да, мы этот э, завод уже несколько раз э, по нему уже работали, и ГУР, и СБУ, скорее всего, СБУ отработало, то есть э, НПЗ, это санкции Малюка Буданова, так называемые, продолжаются. Подтверждение, главное, то есть э, уже есть, скорее всего, ГУР подтвердил поражение, э, по крайней мере, или остановку завода, и сейчас мы уже об этом будем говорить, как о вот свершившемся факте, то есть э, подтверждение подходит через несколько Дней на третий, иногда на четвертый день, пока ГУР отрабатывает тот поток информации, который она собирает под эту задачу. То есть продолжаются, продолжаются э, атаки, в том числе и на нефтеперерабатывающие заводы. Это основной механизм э, по, по запитки российской армии топливом. То есть э, особенно те, которые находятся в Краснодарском крае, в Ростовской области. То есть это самый, самый оптимальный вариант и для россиян, да и для нас, для того, чтобы их уничтожить. Но основная все-таки задача должна стоять об уничтожении новороссийского терминала. 60% российских продуктов переработки нефти и самой нефти идет через новороссийский терминал. Тем более сейчас, когда уже мягко, так скажем, подпорчен Омский нефтеперерабатывающий завод, у россиян нет механизма, как перекладывать бумажки показывая, що це казахська нефть. Так называемая. російська нефть, її надо уничтожать, в тому числі і в самому Новоросійській. Ну я думаю, цей вопрос буде решаться где-то, може быть, в ближайшее время. Також відомо, пане Романе, що відбувся ну як відбувся, вибухнув завод військовий на Росії в місті Стерлін-Тамак у Башкиркостані. А завод Авангард там трапився вибух, не зрозуміло походження, ніби там щось ремонтували, кажуть джерела, але це не офіційно. Але що цікаво, що цей завод Авангард займається виробництвом деталей до ракет систем залпового вогню. саме тих ракет, якими ворог дуже рясно, особливо правий берег України від Дніпра, б'є. Ну, Стерлитамак в Башкирии он, он имеет такую славу военных, военного центра по производству. Ну, естественно, Башкортостан Республика в конце концов, это то, о чем мы постоянно с вами говорим, это то, на что будут распадаться Российская Федерация после осознания некоторыми членами федерации и такими национальными кластерами своего уже определенного авторитета в мире в том числе. То есть это целый процесс, он длительный однозначно. Но уже сформированы определенные армии освобождения в каждой из этих стран. В Татарстане, в Башкортостане, в Якутии, Бурятии, на Северном Кавказе, во всех республиках. То есть этот процесс уже пошел. Один из механизмов уничтожения военных объектов, вот то, о чем мы с вами говорим, и это уже... Это, это пока еще, допустим, может быть не такой как бы хотелось, эффект большого количества выполнения этих задач. Но это начало, начало той освободительной борьбы, которая приведет, в конце концов, к уничтожению военных объектов российских на всей российской территории, так как, если посмотреть географию тех народов, которые в свое время завоевала или поработила Российская империя, это конец Северного Кавказа до Аляски. То есть это целое, это по практически 7 тысяч километров. То есть э, там есть где разгуляться освободительным армиям. Мы по большому счету большое количество военных объектов, которые будут уничтожаться э, подручными способами. Потому что практически любой военный объект это, это готовый, э, готовый боеприпас, который надо просто правильно инициировать его, его взрыв.